Всем добрый день. Мы сегодня все отдыхаем. Приехала к Татьяна. Вот борной кислотой буду травить. Я спросила разрешения, она разрешила травить муравьев. Плюс это еще удобрение. Сейчас будем садить редисочку. В теплице будем садить редиску. Сегодня еще томаты пересадила. Привезла свою землю привезла и конский навоз. Вот, пересадила томаты. Подсыпала к баклажанам землю. Вот такие у нас тут малыши ходят. Здрасте. Малыши такие красивые, малыши. Лапулечки, красотулечки. А? Лапулечки, красотулечки. Попили сок? Да. Вкусненький? Да, вот. Сладенький? Да. А сыну не нравится, говорит, ерунда какая-то. Пейте, пейте. Все пейте. Кирилл тут прибирается. Сейчас будем садить здесь. Я купила редиску. Хорошо. Вот эта редиска вообще большая будет. Вот это вот? Да. Видишь, какая большая? Офигеть. Она будет как свекла огромная. Так. Вот такая что ли? Сколько дней? Ну, это уже будет... Одну сорвал и вот так наелся. Ну это получается как 50 штук. 300 грамм она. 300 грамм весит. 5 дней или 50 дней. Да? Да. Вот. Где написано? Вот. Это значит, не надо ее сажать. Это как Она долго будет. Это в другом месте. Потому что здесь томаты будем сажать. 20 дней, 25 дней. Вот эту посадим. Тут росли томаты, огурцы, помидоры. Здесь. Месяц или 2 месяца, 20 дней и Ну вот 25 эти, дней. значит, две посадим. Две редиски. 2 редиски посадим. Александр у нас в гостях. Привет. Здрасте. Саня, иди. Че, устал Дениске помогать? Я сейчас его вывезу. Вывез. Чуть не выпишешь. Ты неправильно одел перчатки-то. Ай. Да, я пойду там поубираю. Вот я сейчас хочу скопать еще вот это вот тут. С улицы где-нибудь. Мама, как тебе? Ну садись сейчас и снимай, да? Делай как тебе удобно, потому что ничего в этом страшного нет. Нужно сделать подсветку, морковку, лук, сделать такие скорострелы. Ребятишки, пусть тебе помогают, ты им только указывай, что. Мам, помочь по посадке? Потому что с картошкой вообще... Ты тут накидал много. А это потому что это... Я в эту землю отряхиваю, я отбивал это траву-то от земли, чтобы землю не терять. А вот уже земля хорошая, Что она да? какая-то огромная. Да. Вот уже земля Я же помню, вы хорошая. сидели, видео с ним. Мали, когда у вас 1000 было. А, ты меня смотрел? А что ты мне не написал? Привет, я Татьяна сын. Да у меня что-то телефон лагал сильно. А. Ты знаешь, как я тебе сейчас покажу, Кирилл? Как разравнивать. Учись, пока я жива. Вот эти все корешки нужно вот так раз, аккуратненько раз сюда. И убирать сюда. Вот это вот ровность. Нужно делать ровненько, чтобы вот этих ямочек не было. Вот, видишь? Раз сюда, корешки, раз. Вот это все сюда и разравнивать. Комочки разбивать. А вот земля хорошая, да? А я не знаю. Качественный лучше один раз сделать, чем некачественный. Ну что, сегодня будем редиску сидеть? Да. И знаешь, еще что нужно? Сюда палочку принести, на которую мне вставать. Сейчас. Вот там и муравьи здесь, их нужно травить. Вот Видишь? особенно там муравейник. Вот здесь был муравейник. Мы здесь лягушку поймали, кстати. Я на видео сняла. А мы лягушек, мы в лагерь, мы в Мурманске, в Байкал едем, то мой лягушек Как оно сюда попало? из болот. Ну вот сюда. А, там он. У нас там на той теплице было много лягушек. Я помню, я там в болото лягушек брал маленький, хоп, ловил, И чё? брату маленькому бегал, а он побыл у нас в лагере. он Мне там кажется, это не жабу лягушка клал. была, а жаба. Он же там жабу клал в лагере. Мы ее забрали, я ее сняла. И потом вечером освободились, мы ее унесли на болото там. Она сразу нашла себе в водорослях домик. Сразу хоп, под А домик. мы все там с Киром плодик делали. Я как провалюсь и поплыл от них. А вы плаваете здесь? У нас тут бассейн. Ну, здесь где-то рядом нет ничего, кроме бассейна. Речки он там. И топчем. Тут вот. А что, может, Отойдите, Хорошая пожалуйста. дощечка. если муравьев потравить же потом нельзя, да, сеять? Нет, можно. У меня хорошие средства есть, которые... Вот. Вот смотри, ты взял, затоптал мне землю. О, Ну, как я бы поставил бы ее? Мне было бы неудобно. Попробуйте. Да не,
Это не только сок, водички и покушать. Да, но есть очень Что, выдерживает хорошо? Да. Так. Вот, Сань, давай воды наберу. Чем вам помочь? Вы тут сами. Принеси мне, пожалуйста, с веранды навоз. О, видишь, оттуда. Вон она. Ты знаешь, что это такое? Это полезная трава. Она называется хвощ. Да, Что-то поливать надо? Не знаю. Я не знаю. Ее нужно кушать. Хвощ бывает двух видов. У него, если растут вверх, вот эти вот листики, значит его можно есть. А если они растут ровно, то это ядовитый. Надо вот Ветки. потому что не Мы надо. его есть тут. Это очень Я полезная целую трава. миску принес. И еще дуванчики можно кушать. Фу, желтые говно. Цветочки. Коровьи. Можно кушать. И Это не коровьи. коровье, Я тут всего Это- набрала уже поела. Чем? лошадиное. И березовый Понюхай, сок. чем Фу, не пахнет. хочу. Мы греем. Оно ничем не пахнет. Фу. Я тебе серьезно Я говорю, не хочу, даже ничем не его- пахнет, Его да. под язык кладешь и ходишь. Как это? Птичьего. Будем сейчас сажать редиску и добавлять конский перегной. Целая толпа нас здесь. Помогаем. Вот Кирилл перенес мне дощечку. Разровняли мы эту землю. Я вот все выбрала. Редиску. Мгм. Я Видишь, стекло. они уже скопали тут. Где? Равняют. Хреново разровняет. Денис разровняет. Ну-ка, давай. И сколько тебе Только еще корешки надо, Денис, это, прополоть. без корешков. Я просто равняю. Там сейчас еще один человек. Кровь. Вот так вот. Кроссовок. Кроссовок. Во, еще какая Угу. нагревалка. Хорошая. Ну, видишь, как ровно Да, ровненько. Это надо Кириллу показать. Это он же здесь поравнялся. поравнял. Я вы будете садить здесь? Редиску, видишь, он в руках. Землю надо с комочками Навозик. обращаться. Потом с землей так вот раз перемешать это все. Чем? Ну я говорю, ничем не пахнет, землей пахнет. Ты как тогда, Саня, делал то, что в прошлом году навоз? Пах? Грибной. Картошку засыпал. Ничего же. Сперва сделай Вот, вороночки, все а ты делают. пока открой одну из них. Всё. Вот их надо равнять. Равни на середину. А ты, Саня? Не видно. Вот. Ровненько поравнял. Раз, там почаще. Засыпаем. Денис равняет, продолжает равнять. А мы продолжаем сажать редиску. Вот такие вот крупные, покажи на камеру. Такие крупные семена у редиски. Что это Вот такое? такая вот. А, Засадили мы 2 пачки редиски вот до этой палочки. Принесли бочку и ребятишки носят воду, да, с колодца. сломалось. Ведро сломалось. Сегодня еще должны привезти навоз. Татьяна заказала. И им нужно будет вот этот навоз переносить вот в эти вот грядки. Вот. Угу. Перенести в эти грядки, пролить и закрыть пленкой, чтобы грядки начали гореть. И через 3 дня, 4 можно сюда сажать. Только надо, наверное, еще палку сюда прибить, потому что навоз вывалится. У нас еще здесь редиска росла. Но она быстро росла. Давайте еще посадим здесь редиску. Ну, еще одна? Угу. Которая долго растет. Кто тут копал? Давайте дальше докопайте. Чуть-чуть осталось. Вот, чуть-чуть. Кусочек. Или тяпка. Ну да, тяпочкой. А ты неси грабли. Граблями разровняем. Саша, Саша, ну зачем ты это делаешь-то? Говори. О, тут тоже навоз, смотрите, есть. Что вот сидит? А потом уже можно поливать.
Денис у меня на заваленке присел. Говорит, устал я. Посадили морковку. Грядочки. Я сейчас вот тут. Кирилл делает грядочки, поднимает, чтобы были повыше, чтобы навоз сюда наложить и походить по нему, пролить, потом закроем пленкой, и пусть он будет гореть. И вот он делает еще грядочку. Че, разжег? Разжег он? Слушай, вот надо морковку посадить. А уже посадили все. Уже посадили, Да? да, с ребятишками. Морковку? Да. Нам Вот. хватит? Да, мы там все засадили. Может, Одну еще грядку посадить? можно. Что пропадать-то, добро-то? Ну, посадим. А ну, Ты будешь нам ее сделать? Сейчас сделаем. О, как. Хорошо. так. Вот смотри, вот так вот говорю сейчас. Чтобы беседка, ну, в том году она коротковатая беседка. Чем-то просто огородить, чтобы ветром не дуло. Мы вот за 2 дня сколотили каркас и обшили с Дениской. Чем? Просто досками. Забор. Ну, самой беспонтовой.